Артем, я в ахере. Звони Палычу бегом. Звони Палычу. Обезьяна ты ебаная, куда ты, блядь, лезешь, сука? Куда ты, блядь, лезешь? Не видишь, что ли? Как я смогу проверить? Я просто не знаю, разрываюсь. Что за пиздец творится, блядь? Ёб к макарёву. Бля, молодец этот Жигуль. Ему повезло просто. Да. Реально. Это... А у него тормоза такие, что его всегда кидает. Ну да, Жигуль. Боком. Бля, я только об этом подумал. Он им был. Ой-ой-ой-ой-ой. Авария. Блять, вот понимаешь, они до сих пор отвечают. Ёб твою мать. Ёб твою мать,